Друзья, привет! Приехали на речку с Димоном с утра. Будем сегодня ловить на донке, пробовать. В этом году еще я ни разу не ездил на донке, поэтому вот такая вот опять утренняя красота. Сейчас будем раскладываться и забрасываться. Первым делом сейчас замешаем прикормку. Думаю сейчас поставить две донки, одну с кормушкой, другую без. Как раз попробуем, что будет эффективнее. Ну, вчера сварил. Дендробенку насаживаем. Я париком сейчас, наверное, все замкнем. Так, что, погнали? Далеко не будем забрасывать. И вот эта обычная донная снасть. А? Подальше. А у меня тут этот стоит. Красота. Ух ты, поклевочка. Сидит что-то. Опа, ласкарик первый есть. Ну что, без кормушки, Дим? А? Без кормушки на донку, без кормушки. Вот такой небольшой. Такой вот первый. Так, пока побеждает обычная донка
донная снасть. С таким грузилом. Чё, шестерочка стоит. Поклевочка была. Опа. Чё-то кто-то так хорошо клюнул. Кто-то хорошо так клюнул. И нет никого. Блин, поклевка такая. Чё-то не засекся. Теперь тут чё-то поддергивает. Есть поклевочки небольшие. Угу. Там никого и пустая. Лёгкая какая-то новая. Ребята, бирючок. Бирючок. Попался. Вот он такой. О, как обычно, за год. Ёрш носарь. Такой красавец. Ну да, на донечку пока идет лучше, чем на фидер с кормушкой. Фидерок сработал. Никого. Поклевки хорошие были. Здесь течение быстрое, поэтому кормушки стоят минимум 110, другие сносят. Друзья, без поклевки опять сидел. Такой же он, носорек. И глотают они все. И до самой задницы.
Ёршик, бирючок. Берючище. Что-то они сегодня зачистили. Герой сегодняшнего дня. Что-то села. Все меньше и меньше размер этих бирюков. Такого же, ребята. Поднялся ветерок. Не пойму, сидит что ли кто-то уже. Никого съели. Ждем следующих поклевок. Тут есть. Никого. Блин. Да никак не подсеку. Клевочка. Нет никого. Друзья, закончили мы рыбалку. В общем, ну результат так себе. Такая была проверка по донкам. Вот. Ну, что-то пока слабовато. Может, попозже, через полмесяца еще приедем, попробуем. Вот, пока еще вода высокая. Вот, рыбка неактивная. Ну, может, день такой был, не знаю. Вот. Так что спасибо, что смотрите, друзья. До новых рыбалок. Всем пока.